Немного о продвижениях работы еще на одном нашем объекте. Здесь у нас такой вот формат изолированной спальни кухни-студии объединенной. Мы здесь сделали сейчас укладку керамогранита частичную. Такой классный рисунок у нас получается. Все желающие, чтобы наша команда выполняла ремонт ваших объектов, обращайтесь. Кому интересен данный объект в покупку, контакты будут в описании. Звоните, все покажем, расскажем. Квартира у нас будет сдаваться полностью оборудованная, с необходимой мебелью и техникой.